Ребята, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас Elantra 1.6 G4 FG мотор. Так, да, впрыск обычный FG мотор. Две муфты, побрякивание, постукивание. Ну и, естественно, жор масла. Как обычно, в районе литра на 1000 километров. Пробег у нас по одометру 214 тысяч. Механика. В общем, все, информацию все я сказал. Год 2011. Сейчас разбираем, дефектуем, смотрим, что в каком состоянии у нас навесное, ГРМ, зазоры, коленвал, вкладыши, масляный насос, распредвалы. По цилиндрам, в принципе, все понятно, нас интересуют только вот эти вот элементы. Все подряд мы не меняем, и не советуем ставить никакие китайские детали, потому что это говно полное. В общем-то, только оригинал, только Корея. Работаем. Ребят, ну что, разбираем автомобиль. Так, что мы тут имеем? Имеем то, что, по крайней мере, поддон и передняя крышка снимались. Полуподдон вроде бы... нет, тоже снимался. То есть мотор полностью разбирался. Белый герметик здесь. У нас это что там внутри пока не знаю. Цепь, судя по всему, менее, она не вытянута, натянута. Посмотрим, в каком состоянии трещотка на натяжителе, башмаки сами. Естественно же, все это дело оценим. Кое-какие щелки, фишки переломаны. Ну, чего и следовало ожидать. Болты перепутанные, передние крышки. То есть вот здесь вот два болта на 8 стоят. С той стороны два болта на 8, а здесь один на 8. Так, один болт нормально, а два болта 8 стоят от кожуха, обдува, привода снизу перепутанные. Мы обратно все это дело поставим на место, как должно было быть. В общем, вот такие вот дела. Сейчас что мы делаем? Сейчас достаем ГБЦ, смотрим на цилиндр, что происходит у нас там. Надеюсь, что резьба будет везде целая. Пока ничего сорванного мы не нашли. Это радует. Работаем дальше. Ребят, ГБЦ сняли. По распредвалам потерты. Есть, конечно, и на головке, и на самих распредвалах, но не серьезно. То есть ничего такого существенного там нет. Далее, что мы тут видим? Мы тут видим 2011 год. Вот она видно, да? То есть прокладка родная. ГБЦ не снималась. Судя по всему, зачем только снимался полуподдон, я не знаю. Так, поршня, судя по всему, тоже оригинальные стоят. Ну, сейчас почистим, посмотрим, получше разглядим. Блок не гильзован, не вижу этого, чтобы он был гильзован. Ну, хона нет вообще. Видно, что поршня вымыты, вон они. Подзадрято маленько, но это ничего такого критичного я прям не вижу. Подзадрято, да? Но прямо кусков, как в КД на моторе, такого нет вырвано. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши. Ребят, ну что, разобрали мы мотор. Блок не гильзовался, ничего с ним не делалось. Я не знаю, зачем снимался полуподдон. Головка тоже не снималась, заводская. Это герметик, то есть видно, да, серый. Там везде белый, здесь серый. Очень много раковин, будет фрезероваться. Плоскость даже не смотрел. Ну, цилиндры, как я показывал, не лысые. Здесь будем все это дело мы гильзовать под стандарт. Вкладыши все на помойку. Ну и все их съела, нестандартные стоят. Поршня второй, подзадраты. Вот такое состояние вкладыши шатунных. Печальное. Чернющее все, конечно же. Слава богу, коленвал в размере, то есть к нему просто будем подбирать коренные шатунные вкладыши. Головку сейчас рассухарим, посмотрим. ГРМ не меняем, насос масляный меняем. Ну, в общем, сейчас будем составлять список работ, запчастей и отправлять клиенту на согласование. В принципе, пока все. Ребята, снова всем здравствуйте. Блок на Elantra у нас загильзованный, пришло время собирать ее. Сейчас занимались подбором вкладышей, то есть зажимали и не используя никакого пластилина, именно микрометр и нутромер. То есть микрометром промерили все шейки коренные, выставили нутромер. Зажали вкладыши, подобрали. Сейчас в районе 3,5 соток зазор на всех абсолютно вкладышах. Это оптимально. В общем-то, полуподдон поддоны также отмытые лежат. Сейчас что мы будем делать? Промывать спиртовыми очистителями коленвал, промывать, продувать его, укладывать его, старую поршневую выкидывать, шатуны в мойке, новую поршневую надевать. И, в принципе, собирать блок уже, что нам потребуется. Задний коренной, два колечка новых, прокладка под маслоприемник обязательно новая. Собираем полностью блок, показываем вам уже собранный готовый результат. По поршням у нас 4 сотки зазор, в кольцах 2-2,5 десятки. Обязательно в замках колец должен присутствовать зазор. Промеряем его. Ну и в принципе все. Приступаем к работе.
Ребят, ну что, блок у нас собран, блок у нас готов к установке. Два колечка новых, прокладка под приемник новый, коренной новый. Вращается все одной рукой, нигде ничего не зажимает. Свеженький, красивый хон. Вот так у нас выглядит 4-5 соток. Давайте покажем еще тоже. Оп, оп. Видно, да? Вот такие вот дела. Сейчас снимаем с гуся, ставим пластину. Тут у нас сцепление. Ставим сцепление на место и монтируем все это дело на автомобиль. Никаких нюансов нет. Шатуны все ровные. По зазорам 4,5 сотки на шатунах, на корне 3,5. В принципе, все. На этом давайте будем приступать к монтажу блока на автомобиле и показывать вам уже ГБЦ. Ребят, ну что, блок мы установили на автомобиль. Сцепление, естественно, сразу проверили, все работает. Первый, четвертый вывели вверх. Сейчас обезжирим поверхность, трубку прокинули. В принципе, здесь у нас все подготовлено к монтажу ГБЦ. Также поверхность продули, промыли. Сама головка полностью у нас капиталилась. Ровная фреза не потребовалась, поэтому старую прокладку убрали. Все это дело дочистили и обезжирили. Антифриз красный, конечно же, беда, полная, ужас. Замачивали что головку, что блок химии, ну, сколько могли оттуда выдули. Но вот этого порожняка еще там очень много осталось. Естественно, печкой забивает на раз-два. Я не знаю, либо мне так везет с красным антифризом постоянно, практически, либо действительно он такой сам по себе не очень хорошего качества. То есть, естественно, сюда сейчас будем заливать зеленый. В общем-то, по головке седла шарошили, фаски снимали, притирали. Зазоры выставляли, 0,3 выпуск, 0,2 впуск, сальники заменили, ну и в принципе все. Болты модуловской смазкой промазываем, обезжириваем обычным растворителем. Вот эти вот слабые места промазываем герметиком хорошо, но аккуратно, чтобы не попал в масляный канал герметик. И приступаем к протяжке головки. Пока протягиваем, собираем по правой стороне по максимуму. В принципе все. Монтируем ГБЦ на автомобиль. Ребят, ну что, ГРМ мы установили, по зазорам еще раз пробежали, все в норме, обязательно новое колечко ставится сюда, чтобы не было просадки давления на муфту, обязательно сюда новые колечки ставятся, к цепи вопросов не было, она менена одна муфта выпускная, видно даже по цвету, вот она отличается. В общем-то, сеточки промыли, поставили, сейчас ставим переднюю крышку, насос в сборе, новый он идет у нас, старому там герметика наелся. Клапанная крышка, и тут навесное, в принципе, не так уж и много. Собирать здесь осталось, я думаю, часок. Машину будем запускать основной. Столб мотора мы собрали, все идет без нюансов. Слава богу, собирается легко. Работаем дальше. Ребят, ну что, собрали мы полностью автомобиль. Масло, антифриз залили, старый антифриз выкачали из бачка, новый залили. Опять-таки его нужно будет, ну, по мне, заменить через 1000, через 2 обязательно. Заменить его, потому что он 100% потемнеет от этого всего шлака, где он там в радиаторах и так далее остается. Такое, ну это, конечно же, не дело, такой антифриз заливать автомобили. Печальная, в общем, ситуация. Воздушный новый практически стоял, дроссель мы помыли, по навесному вопросов никаких не было. Где резьбы не были, попытались прогнать, естественно, все это сделали. На креплении выпускного коллектора снизу 2 болта, они не родные, во-первых, стоят, и там резьбы уже были под жамканные, скажем так, это все дело прогнали, завернули. Здесь болта не было, поставили. Ну, в общем, где что могли, где что заметили, поставили на свои места по болтам и так далее. В общем, в принципе, по цене у нас вышло в районе 140 тысяч за все про все, под ключ, за все материалы, работы и так далее. Масло, антифриз, в общем, все сюда входит. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов, через 200-500 километров заменить масло, масляный фильтр. Ну и в принципе все. Опять B5, 5.30 лето, 0.30 зима. Оптимальный вариант. Еще раз говорю, эти моторы хромают еще вот этими вот 2 муфтами ВВТ. Замена бывает порой, что вообще не помогает. А если поставить Китай, то еще хуже, они громче работают. Имейте это в виду, страшного в этом ничего нет. Это вот такая вот особенность FG моторов. FG, FD, где 2 муфты стоят, они любят потрескивать. Но FD-шные муфты, они не так трещат, где цепь велосипедная стоит, эти погромче работают, к сожалению. Ну, ничего тут с этим не поделать. Бояться этого, в принципе, не надо. Еще раз говорю, страшного ничего нет. Опа. Так, климат. Что у нас тут? Выключили. Ну что, давление есть, аккумулятор есть. С Богом. Так, еще раз. Запустилась. Так, сразу же передачи.
пятая, задняя, все работает. Так, музыка. Работает ровненько, работает тихо. Это самое главное. Ну, как я говорил, муфта маленько почакивает, страшного ничего нет. Сейчас греем до рабочей температуры, поднимаем, смотрим все прокладки, шланги, сальники, все это дело проверяем, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, не сопливило и так далее. Ставим защиту, и машину можно будет выдавать. 11 год, 214 по одометру. Так, дверку не закрываем. Работает ровно, работает тихо, но муфты дают о себе знать. На этом, я думаю, заканчиваем серию, ребят. До новых встреч, до свидания. Слушайте свой автомобиль вовремя, и все у вас будет нормально.